Согласно поручению Главного управления МВД Украины в Одесской области за номером 41 от 1 февраля 2013 года, организация и проведение профилактических мероприятий под условным названием «Визит». Цель этих мероприятий – сближение к населению, налаживание с ним хорошего взаимодействия, улучшение мнение граждан о деятельности милиции, повышение знания оперативной обстановки на обслуживаемой территории, реализация приоритетных направлений деятельности милиции, направленных на обеспечение безопасности людей, защита прав и свободы граждан и личности. На протяжении февраля-марта февраля 2013 года организованно и проводятся силами участковых инспекторов, милиции, помощников участковых инспекторов, нештатных сотрудников, слушателей, курсантов учебных высших заведений МВД Украины. Профилактические мероприятия, связанные с посещением жилища граждан, как я уже повторил, под условным названием визит. Во время проведения операции определены конкретные задачи обращено внимание на вежливое обращение к гражданам и недопущение нарушения их конституционных прав, соблюдение мер личной безопасности. На период мероприятий профилактических каждый участковый инспектор был обеспечен визитными карточками установленного образца и памятками для населения на правовую тематику. Визитная карточка ⁇ это вот такого установленного образца ваш участковый инспектор, фамилия, имя, отчество, телефон контактный, место приема, адрес, время и контактные телефоны. Памятка, разработанная на правую тематику, она состоит из четырех-пяти как бы, подразделов или разделов. Цель информирования населения о местонахождении участковых пунктов милиции, время приема граждан, в СМИ и местах массового нахождения людей это почтовое отделение, дома культуры, почты, учебные, медицинские заведения. Развешана установленного образца информация. Ну, чтобы они были в курсе. Да. На каждой административной зоне подготовлены списки ведомостей о гражданах, которые находятся на профилактическом учете в отделе внутренних дел, розыске людей, находящихся в розыске которые представляют оперативный интерес, списки одиноких граждан пожилого возраста, места нахождения криминогенного элемента. В ходе операции визит проводится по квартирный и по дворовой обход граждан с вручением визитных карточек и напоминаний памятных и напоминаний, как себя вести, если с ним случится беда. В ходе, отработки, в ходе проведения отработки проводятся Проверяются по месту жительства одинокие лица пожилого возраста с целью предупреждения в отношении них преступлений и иных правонарушений. С ними проводится профилактическая беседа. Во время проведения профилактических мероприятий организованы отчеты участковых инспекторов милиции, подготовлены их отчеты на сборах громад, территориальных громад относительно обеспечения правопорядка на обслуживаемые их участки, административном участке а также защиты прав и свобод граждан. Организовано освещение о проведенных мероприятиях в средствах массовой информации, ну, что и является как бы, наш и ваша с вами встреча. Хотел бы еще дополнить, что в настоящий момент служба участковых спецтров милиции есть какие-то проблемы, потому что в настоящий момент не комплект составляя службы, 14 человек. Почему-то в милицию никто не хочет, и не имеет желания идти работать. Поэтому для этого, для улучшения имиджа милиции, взаимодействия с местным населением, с гражданами проводится это профилактическое мероприятие под условным названием «Визит».